Привет, друзья! Если вы не подписаны на канал, подписывайтесь, а если подписаны, проверьте колокольчик, а также ставьте лайки, много комментируйте и распространяйте наше видео. Экс-примар Кишинева прокомментировал самую скользкую тему в молдавской политике. Заявления прозвучали в ходе передачи на частном ТВ-канале. Серифим Урикян считает, что энергетическая мафия в Молдове была, есть и будет, и обосновал свое мнение. Были ситуации, когда мы могли решить этот вопрос. Нам предлагали строить станцию, на юге даже закладывали первый камень фундамента. В Кишиневе мы хотели расширить ТЭЦ-2. Проводились переговоры с французами. Оставалось только подписать договор о том, чтобы они инвестировали и расширили возможности ТЭЦ-2. Поставки газа должен был осуществлять не «Газпром», а французская компания. Мы могли быть еще более независимыми. Единственное условие – закупить у них электроэнергию. Господин Урикян рассказал, что вопрос энергетики всегда был доходной частью для тех, кто у власти. Я не говорю напрямую, что это президент, премьер и так далее, но я точно знаю, что энергетическая мафия была, есть и будет в Республике Молдова. Так и будет, если не найдется та власть, которой удастся это искоренить. Нынешние власти обожглись, но вовремя сориентировались. Это был пробный камень. Они заслуживают похвалы, так как решили вопрос не хуже, чем прежнее правительство, заявил Урикян. Стоит обратить особое внимание на то, что Республика Молдова должна сконцентрироваться на проектах, цель которых повысить энергоэффективность промышленных предприятий и бытовых потребителей. Такого мнения придерживается директор компании Horus Energy Валентин Балан. В интервью журналу «Бизнес-класс» он рассказал, как можно повысить энергетическую независимость нашей страны, чтобы избежать нового энергетического кризиса. По словам Валентина Балана, холдинг, которым он управляет, Horus Energy, уже много лет продвигает отопительные системы с повышенной энергоэффективностью. Это конденсационные тепловые электростанции, солнечные системы, твердотопливные тепловые электростанции с повышенным КПД, умные технологии сжигания и так далее. Наша компания поставляет услуги для постоянного развития централизованных систем отопления посредством внедрения новых проектов в распределенных и горизонтальных теплостанциях. Все они уже доказали свою эффективность, отметил бизнесмен. Он также рекомендовал государству продолжать субсидировать покупку оборудования, позволяющего повысить энергоэффективность, как это было в прошлом. Валентин Балан считает, что нашей стране нужны проекты по установке ветрогенераторов, солнечных батарей, систем утилизации тепла в жилых домах и других энергоэффективных систем. Директор энергетической компании утверждает, что все это предусмотрено в стратегии развития энергетического сектора Молдовы до 2030 года, который Балан назвал хорошим документом, требующим реализации. Также он подчеркнул важность увеличения объемов выработки собственной электроэнергии для повышения национальной безопасности и независимости страны. Глава холдинга Horus Energy убежден, что реализация проектов в области энергоэффективности повысит благосостояние и уровень комфорта граждан. Кроме того, воздух, которым дышат люди, станет чище. Такие технологии позволяют на 50% снизить тарифы, и люди смогут использовать сэкономленные деньги на другие нужды. Также это снизит уровень загрязнения, мы все станем здоровее. Все страны хотят повысить уровень жизни своих граждан, хотят развивать зеленую энергетику. Особенно Молдова, у которой нет собственных энергетических ресурсов, заявил Балан в интервью «Бизнес-класс». Зависимость Молдовы от внешних энергоресурсов – это самое уязвимое место нашей страны, считает бизнесмен. По его словам, в любой стране многое зависит именно от энергии. Это и развитие экономики, и мобильность населения, уровень жизни и так далее. Это стратегически важный сектор, который мы должны развивать и в который необходимо инвестировать. Это позволит повысить уровень национальной безопасности и независимости страны, убежден директор холдинга Horus Energy Валентин Балан. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте написать свое мнение в комментариях. Теперь газета всегда с вами. До встречи.